Друзья, всем привет! Я нахожусь в магазине Доброцен. Приехала, чтобы поснимать для вас. Очень много новиночек я увидела. Сейчас посмотрим, что же есть на полочках. Давно я здесь не была. Оставайтесь со мной. Смотрите это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь. Желаю всем приятного просмотра. Адрес магазина укажу в описании. Макаронные изделия из твердых сортов пшеницы без ГМО. Есть спиральки, трубочки и спагетти. И, кстати, очень-очень недорогие. 19,90 стоит, 450 грамм в упаковке. Обычная соль илецкая. Я, кстати, только такую беру соль. Я другую не беру. 14,60. Ее тоже здесь не было, завезли. И также есть рядышком вот такая соль пищевая, Руссоль, первый сорт. Это соль по 8,90. Гречневая крупа 900 грамм, 70 рублей. Рис 49,40, длинный шлифованный, 900 грамм. Крупа пшено. Правильный выбор, 800 грамм, 28,90. Чистое, хорошее пшено. Крупа перловая, 800 грамм, 22,40. Кукурузная крупа, 800 грамм, 27,30. Также новиночка, крупа рис краснодарский, 800 грамм, 45,40. Вот таких черных пакетах, написано краснодарский. Вот там видно его. Тоже не было такого риса. Мука пшеничная 5 килограмм, кропоткинская, 135,40 в мешочках. Также из новинок появился кофе растворимый. Москофе 200 грамм, московский 220,40. Кто брал, друзья, пишите в комментариях. Вот в таких красивых баночках. Тоже это новиночка. Не было его здесь. Вот завезли. Как всегда, очень-очень большой выбор чая. Особенно фруктового. Очень много. Недорогой. Землянично-ягодный по 25,90. Цитрусовый. Зеленый тропический освежающий. Очень много чая, кофе. Здесь всегда большой выбор чая и кофе. Тоже из новиночек чипсы картофельные, хрустяшок 200 грамм, 43,90. Вот в таких картонных коробочках. Сметана с луком, сыр со сметаной. Вот такой курица, со вкусом курицы. Тоже не было таких чипсов. Это новиночка. Конфеты мусики 1 килограмм, жевательные, 201,90. Очень веселая упаковка. И там конфетки. Смотрите. Вон они разные-разные. Желтенькие, красненькие. Очень веселые, с котиками. Дрожжи смешарики 150 грамм. Бельчонок 98,52. И коровка. Мармелад, лимонные и апельсиновые дольки 1 килограмм, 131,50. Мармелад медвежата жевательные 800 грамм, 154,90. Вот они в коробочках разных цветов. Также из новиночек крекер янтарный с солью 500 грамм, 78 рублей. Вот так выглядит, Любятово. И также есть с сыром по той же самой цене, 77,90. Попкорн карамель 200 грамм, 34,50. Посмотрите, какая гора его. Хлопья зерновые Любятово 450 грамм, мультизлаковые 93,10. Вот такая упаковка. Печенье затяжное Мария 500 грамм, Любятово 69,90.
Арахис сырой 1 килограмм 159,90. Чистенький, хороший арахис. Финики 500 грамм иранские 75 рублей. Кукурузные палочки 350 грамм с котиком 49,50. Вот такая прикольная упаковка с желтым котом. Большая. Древесный наполнитель для кошачьего туалета 3 килограмма 51,90. Чипсы из лаваша лавашики 110 грамм 42 рубля. Тоже новиночка. Не было таких чипсиков. Огромные упаковки Лейс с крабом и сметана зелень. В упаковке 240 грамм 103 рубля стоит. Что касается холодильников, здесь фарш, попробуй, 900 грамм котлетный 77 рублей. Также есть фарш говяжий, килограмм 116 рублей, 115,60. Вот такой фарш здесь. Здесь свиные ноги. Очень даже, кстати, хорошо выглядят. По 75 рублей. Также есть бедро цыпленка 126 рублей. Овощная смесь 75 рублей лечо. Также из овощей овощи по-деревенски 400 грамм морозка 66,90. И мексиканская морозка 400 грамм 69,90. Рядышком смесь гавайская. Тоже морозка 1 килограмм 110 рублей. Она с рисом идет. И вот еще какая-то смесь. Тут нет ценника. Сейчас посмотрю. Овощная замороженная мексиканская смесь. Но цены нет почему-то. Клубничка. У меня подруга всегда ее берет здесь. Так, клубника 127 рублей. И вишня на компот отлично. Вишня очень хорошая. И она по 184 рубля. Вот рядом нашла смесь мексиканская 97 рублей за килограмм. Грибочки, овощи для жарки с шампиньонами 94 рубля. Вот они лежат. Фасоль стручковая по 110 рублей. Рагу овощное 86 рублей. И здесь овощная смесь 75 рублей. Также перец фаршированный сибирский 900 грамм 89 рублей. А ну посмотреть на него, мелкий или крупный. Вот такой не очень крупный. Получается раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8 штук упаковка. Креветки по 226 рублей за килограмм. Из рыбы филе пангасиуса 216 рублей. Кальмары 184 рубля. Навага 150 рублей килограмм. И селедка 98 рублей. Ну, здесь холодильник, жареные пельмени по 130 рублей за килограмм. И обычные пельмени. Тут тоже цены разные. Хинкали, пельмени. Очень много разных. Тесто по 46 рублей. Дрожжевое, бездрожжевое. Также палочки куриные 900 грамм 84 рубля. Котлеты любительские 117 рублей. Шницель 78 рублей. Это все за килограмм. Правда, в шницеле 900 грамм. Бифштексы 900 грамм 118. Палочки мы уже видели. Фрикадельки еще есть деревенские, килограмм 105 рублей. Вот они, наверное, лежат. Также люля-кебаб 900 грамм 114. Тефтили 114 и купаты 125 рублей за килограмм. Вот оно здесь лежит. Вот такие купаты и вот это тефтили. Ну и здесь в холодильничке какие-то коробочки голень индейки. 1 килограмм 176 рублей.